И буду с ним просто бежать. Вот мне интересно такую пасхалочку сделать. Вау! Виниловая пластинка! Это, наверное, демон захочет танцевать и отобрать у меня захочет эту пластинку. Но я ее не отдам. Мне интересно, я смогу с ней появиться в следующем уровне или нет. Так, я вызываю лифт. Я отсюда выметаюсь. Опа! Добрый день, добрый вечер. Ненадолго я его сбросил в ту шахту вентиляционную. Ну-ка, мужчина! Мужчина! Где моя пластинка? Мужчина, вы что, правда хотите так танцевать? Первый раз вижу демона, который хочет так танцевать. Так, вот это я положил, вот эту штучку беру, быстро открываю, забираю пластинку. Брателла, музыка будет играть у тебя на похоронах. А я буду слушать. Ой-ой-ой, он очень... Первый раз вижу такую сатану, которому нравится музычка. Музычка тантайн, ра-та-та-ра, та-та-та-ра-та-та-та, тарарара. Лысый, сюда! Я тебя жду. О, смотрите, как ковыляет. О, как ковыляет. О, бабка старая. Ё-моё, баба старая, лысая. Так, мне нужно срочно открыть вот это все, потому что у меня уже проблемы начинаются. Ой, что-то не мог подобрать ключик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Быстрее, закрываемся. И здесь тоже дверьку закрываем. Это... Ой-ой-ой-ой-ой. И здесь дверьку закрываю. Ой-ой-ой-ой. Не помогай. А я пластинку забыл. Боже мой, я забыл, лысый. Верни мне музыку мою душевную. Братуха, я-то думал. Вот моя пластинка. Вы что, с ума сошли? Короче, лысый, я тебе рассказываю историю, закачайся. В общем, твой батя гонялся за мной по коридорам и превратился в демона.